Мама обиделась и ждет извинений, забирай ее и уезжайте, без слов, без компромиссов. Что скрывается за этой молчаливой войной в семье, и куда приведет один резкий шаг? Начало этой истории выглядело спокойно и почти незаметно, как тысячи других семейных историй, которые не попадают в новости и не становятся поводом для обсуждений. Молодая семья жила в обычной квартире на окраине города. Район был тихим, без ярких событий, с одинаковыми домами и дворами, где время будто шло медленнее. Их жизнь не отличалась чем-то особенным. Работа, дом, редкие выходные, простые планы на будущее. Все казалось понятным и предсказуемым. Первые месяцы совместной жизни проходили без серьезных конфликтов. Быт складывался постепенно, каждый привыкал к новым обязанностям. Иногда возникали мелкие недопонимания, но они казались незначительными и быстро забывались. Никто не думал, что именно в этот период закладывается основа будущих проблем. Напряжение было настолько слабым, что его легко можно было принять за усталость или временное раздражение. Мать мужа жила неподалеку и часто появлялась в их доме. Сначала это воспринималось как забота и желание помочь. Она приносила еду, давала советы, следила за порядком. Со стороны все выглядело вполне нормально. Однако со временем ее присутствие стало ощущаться иначе. В квартире постепенно исчезало чувство уюта, словно в воздухе появилось что-то тяжелое и невысказанное. Никто не говорил прямо о недовольстве, но оно ощущалось в мелочах. Взгляд, пауза, тяжелый вздох — все это складывалось в ощущение скрытого напряжения. Казалось, что кто-то постоянно ждет ошибки, повода для обиды. При этом внешне все оставалось спокойным. Не было громких сцен, не было скандалов. Именно эта тишина делала ситуацию особенно тревожной. Дни проходили одинаково. Утром каждый спешил по своим делам. Вечером все возвращались в одну и ту же квартиру. За ужином царила сдержанная атмосфера. Слова подбирались осторожно, темы обсуждений становились все более нейтральными. Никто не хотел нарушить хрупкое равновесие, даже если чувствовал, что оно уже давно нарушено. Постепенно в доме появилось ощущение, что здесь нельзя быть собой полностью. Любое действие оценивалось, любое решение вызывало внутреннее напряжение. Даже радостные события не приносили прежнего ощущения счастья. Они проходили тихо и сдержанно, словно радоваться было неуместно. Самое странное заключалось в том, что никто не мог точно сказать, когда именно все пошло не так. Не было одного конкретного момента, одной ошибки или одного события. Все происходило медленно, почти незаметно, как и трещина в стене, которая сначала едва видна, но со временем становится все шире. Эта стадия жизни запомнилась как период внешнего спокойствия и внутренней тревоги. Казалось, что все еще можно исправить, что это просто сложный этап. Надежда на то, что ситуация наладится сама собой, держалась до последнего. Но именно это спокойное начало стало самым опасным моментом всей истории, потому что никто тогда не понял, что тишина в доме была не признаком мира, а предвестником будущего разрушения. Со временем стало ясно, что в доме поселилось чувство, которое невозможно было объяснить словами. Оно не проявлялось открыто, не требовало внимания напрямую, но постоянно напоминало о себе. Это была обида, тихая и упорная, словно тень, которая всегда рядом. Мать мужа все чаще замыкалась в себе, хотя внешне старалась выглядеть спокойной и сдержанной. Она продолжала приходить, помогать, интересоваться бытовыми делами, но в ее поведении появилось что-то холодное и настороженное. Ее настроение менялось без видимой причины. В один день она могла быть приветливой и заботливой, а в другой — отстраненной и молчаливой. Никто не понимал, что стало поводом для таких перемен. Любая попытка разобраться в ситуации заканчивалась пустотой, потому что настоящие чувства оставались скрытыми. Обида копилась внутри, не находя выхода. Постепенно стало заметно, что она чувствует себя лишней. Ее помощь воспринималась как само собой разумеющееся, а благодарность казалась недостаточной. Она ожидала особого отношения, внимания к своим словам и поступкам, но не говорила об этом прямо. Вместо откровенности появлялось молчание, наполненное ожиданием и внутренним напряжением. В доме усиливалось ощущение вины, хотя никто не мог точно понять, за что именно. Казалось, что любое действие может быть воспринято неправильно. Даже самые обычные вещи, покупка мебели, планы на выходные, бытовые решения, словно проходили невидимую проверку. Эта постоянная настороженность выматывала и создавалась атмосфера,
в которой трудно было расслабиться. Обида матери не имела четкой формы. Она не была связана с одним поступком или словами. Это было чувство, которое росло постепенно, подпитываясь мелочами и домыслами. Каждый пропущенный звонок, каждый вечер без визита воспринимался как знак равнодушия. Но вместо того, чтобы сказать об этом, она все глубже уходила в молчание. Со стороны могло показаться, что ничего серьезного не происходит. Не было громких обвинений, слез или сцен. Но именно это делало ситуацию опасной. Тихая обида меняла отношения изнутри, разрушая доверие и создавая невидимую стену между людьми. Дом становился местом, где каждое движение сопровождалось внутренним напряжением. Постепенно ее присутствие перестало приносить ощущение поддержки. Вместо этого возникло чувство, что за каждым взглядом скрывается претензия. Даже забота стала восприниматься как напоминание о долге. Это вызывало усталость и раздражение, которые никто не хотел признавать вслух. Самое тяжелое заключалось в том, что обида требовала извинений, но никто не знал, за что именно нужно извиняться. Она ждала, что другие сами догадаются, поймут, почувствуют. Это ожидание превращалось в молчаливое обвинение, которая висела в воздухе и отравляла каждый день. Так незаметная обида стала центральной частью жизни семьи. Она не кричала и не требовала внимания напрямую, но шаг за шагом меняла отношения, подготавливая почву для будущего конфликта, который казался неизбежным, даже если тогда никто еще не был готов это признать. Постепенно напряжение перестало быть фоном и стало ощущаться как постоянное давление, от которого невозможно укрыться. Каждый день начинался с внутренней готовности к чему-то неприятному, хотя внешне ничего не происходило. В доме словно действовали невидимые правила, которые никто не озвучивал, но нарушение которых ощущалось мгновенно. Это давление не имело формы, но влияло на все, на движение, мысли, решения. Ощущение контроля росло. Любое действие начинало восприниматься как потенциальная ошибка. Даже самые простые бытовые вещи вызывали тревогу. Выбор продуктов, порядок в комнате, время возвращения домой — все это неожиданно становилось поводом для внутреннего напряжения. Никто не говорил, что что-то сделано неправильно, но тяжелая атмосфера ясно давала понять, что недовольство присутствует. Со временем усталость стала накапливаться. Постоянная необходимость быть осторожными истощала эмоционально. Дом перестал быть местом отдыха. Он больше напоминал пространство, где нужно все время быть собранным и внимательным. Даже тишина перестала успокаивать, потому что в ней чувствовалось ожидание, словно что-то вот-вот произойдет. Мать мужа все чаще демонстрировала свою обиду не словами, а поведением. Она могла отдаляться, становиться холодной, подчеркнуто сдержанной. В такие моменты в доме ощущалось давление сильнее всего. Казалось, что напряжение можно буквально потрогать. Это молчаливое воздействие действовало сильнее любых открытых претензий. Семья пыталась приспособиться. Кто-то стал меньше проявлять инициативу, кто-то предпочитал лишний раз промолчать. Решения принимались с оглядкой, без уверенности. Постепенно исчезло чувство спонтанности. Даже радость выглядела приглушенной, будто ее приходилось сдерживать, чтобы не вызвать раздражение. Внутри нарастало ощущение несправедливости. Давление ощущалось постоянно, но причины оставались неясными. Это вызывало растерянность и внутренний протест, который, однако, не находил выхода. Открытое противостояние казалось слишком рискованным, ведь никто не знал, к чему оно может привести. Со временем это состояние стало привычным. Постоянное напряжение воспринималось как норма. Казалось, что иначе уже не бывает. Но именно в этом и скрывалась опасность. Давление медленно меняло характеры, разрушало доверие, стирало границы между заботой и контролем. Особенно тяжело было осознавать, что любые попытки наладить ситуацию не приносили результата. Чем больше старались сохранить спокойствие, тем сильнее чувствовалось внутреннее сопротивление. Это вызывало ощущение замкнутого круга, из которого нет выхода. Постепенно стало ясно, что проблема перестала быть временной. Давление стало частью повседневной жизни. Оно проникло в каждую мелочь, в каждый день, не оставляя пространства для легкости. В такие моменты приходило понимание, что молчаливое напряжение способно разрушать медленно, но неизбежно. Этот период стал временем скрытого надлома. Внешне все еще сохраняло видимость порядка, но внутри уже происходили необратимые изменения. Давление, которое сначала казалось терпимым, превратилось в силу, готовую в любой момент сломать хрупкое равновесие и привести к событиям, которые уже нельзя будет остановить. Решения,
которое последовало после переломного дня, не оформлялось сразу в четкий план. Оно зрело медленно, но ощущалось как нечто неизбежное. Внутренне каждый уже понимал, что прежние попытки терпеть, подстраиваться и надеяться больше не имеет смысла. Напряжение не спадало, а наоборот, становилось плотнее, как стена, через которую невозможно пройти. Обстановка в доме резко изменилась. Если раньше сохранялась иллюзия совместной жизни, то теперь она исчезла. Все стало раздельным и холодным. Пространство, которое когда-то казалось общим, теперь ощущалось чужим. Даже знакомые предметы вызывали раздражение и усталость. Каждый угол напоминал о накопленных обидах и бессилии что-либо изменить. Решение было жестким именно потому, что в нем не осталось эмоций. Оно не рождалось в гневе или отчаянии. Напротив, его основой стало опустошение. Когда чувства выгорают полностью, остается только сухое понимание о необходимости действий. Это понимание было пугающе спокойным. Никто не пытался искать компромиссы. Мысль о переговорах казалась бессмысленной. Слишком много было упущено. Слишком долго молчали. Любые попытки вернуть все назад выглядели искусственными и запоздалыми. В этот момент стало ясно, что разговоры уже ничего не решат. Само решение ощущалось как приговор. Оно не оставляло пространства для сомнений или обсуждений. В нем не было гибкости, только четкая граница. Это был шаг, после которого невозможно сделать вид, что ничего не произошло. Он перечеркивал месяцы совместного напряжения одним резким движением. Особую тяжесть придавало осознание, что это решение разрушает не только настоящее, но и будущее. Все планы, даже самые простые, мгновенно потеряли смысл. Будущее стало неопределенным и холодным. Однако странным образом вместе с этим пришло облегчение. Давление, которое долгое время сжимало изнутри, наконец ослабило. Резкость этого шага пугала, но одновременно давала чувство контроля. Впервые за долгое время появилось ощущение, что ситуация больше не висит в воздухе. Она получила форму, пусть и болезненную. Это было лучше, чем бесконечное ожидание и скрытая тревога. Мать мужа восприняла происходящее как окончательное подтверждение своих обид. Ее ожидание извинений превратилось в жесткое требование, за которым уже не стояло желания понять. Это еще сильнее укрепило принятое решение. Стало ясно, что уступки только продлят разрушение. Дом наполнился тяжелой тишиной. В ней не было надежды, но и не было прежнего напряжения. Это была тишина после бури, когда все уже сломано и осталось только смотреть на последствия. Внутренне каждый готовился к разрыву, даже если еще не до конца осознавал, насколько глубоким он будет. Резкое решение стало точкой отсчета нового этапа. Оно не принесло счастья, но принесло ясность. Иногда именно жесткость оказывается единственным способом остановить разрушение, даже если цена за это оказывается слишком высокой. Этот шаг навсегда изменил ход истории и стал тем моментом, после которого пути начали окончательно расходиться. После принятого решения жизнь словно разделилась на две части. Да и после. То, что раньше казалось общим, перестало существовать. Пространство, привычки, даже ритм дней изменились почти сразу. Каждый стал двигаться по собственной траектории, стараясь не оглядываться назад. Казалось, что разрыв принесет облегчение и покой, но вместо этого возникло странное чувство пустоты. Разделенные пути не означали немедленного спокойствия. Напротив, первые дни после разрыва были наполнены внутренним хаосом. Исчезло постоянное давление, но на его месте появилась тишина, которая оказалась не менее тяжелой. Она не требовала внимания, не давила, но постоянно напоминала о том, что что-то важное было потеряно безвозвратно. Дом больше не воспринимался как единое целое. Он стал просто местом, где нужно было находиться. В нем не было уюта, но и прежнего напряжения тоже не было. Это равнодушное состояние пугало сильнее, чем открытый конфликт. Оно говорило о том, что эмоциональная связь разрушена глубже, чем казалось раньше. Каждый пытался адаптироваться по-своему. Повседневные дела выполнялись автоматически, без особых чувств. Работа, быт, привычные маршруты – все продолжалось, но словно без внутреннего участия. Даже воспоминания о прошлом воспринимались отстраненно, будто речь шла о чужой жизни. Со временем стало ясно, что разрыв не решил всех проблем. Он лишь изменил их форму. Старые обиды не исчезли, а просто перестали быть частью ежедневного взаимодействия. Они остались внутри, превратившись в тяжелый осадок. Иногда он всплывал внезапно, без видимой причины, вызывая чувство вины или сожаления. Особенно сложно было принять тот факт,
что раздельные пути не принесли ожидаемого облегчения. Вместо чувства освобождения появилось осознание утраты. Даже негативные эмоции, которые раньше заполняли пространство, теперь казались знакомыми и потому менее пугающими, чем пустота. Мать мужа ушла в свою собственную реальность. Ее обида стала еще более замкнутой и жесткой. Она больше не ожидала понимания, но не была готова к примирению. Это окончательно закрепило дистанцию между всеми участниками этой истории. Прошло время, и стало заметно, что каждый изменился. Прежняя терпимость сменилась осторожностью, а желание сохранить отношения любой ценой — стремлением защитить себя. Эти изменения были незаметны внешне, но сильно ощущались внутри. Иногда появлялась мысль, что все можно было сделать иначе, что если бы кто-то решился на откровенность раньше, если бы обиды не копились молча, история могла бы пойти по другому пути. Но такие размышления не приносили утешения. Они лишь подчеркивали необратимость произошедшего. Разделенные пути стали фактом, который нельзя было отменить. Каждый продолжал жить дальше, неся с собой последствия сделанного выбора. Эта часть истории не была громкой или драматичной, но именно она показала, что разрыв — это не конец боли, а ее новая форма. И с этой формой каждому предстояло научиться жить самостоятельно. Спустя некоторое время после разрыва начали проявляться детали, которые раньше оставались в тени. Они не всплыли сразу и не сложились в четкую картину мгновенно. Правда открывалась медленно, фрагментами, словно прошлое само решало, когда и что показать. Именно это постепенно сделало происходящее особенно болезненным. Стало ясно, что обида матери не возникла внезапно и не была связана только с последними событиями. Ее корни уходили гораздо глубже, в годы, когда она чувствовала себя незамеченной и вытесненной из жизни сына еще задолго до совместного проживания. Тогда эти чувства казались незначительными, подавлялись, откладывались на потом. Но они никуда не исчезли. Оказалось, что многие ее поступки были не попыткой контролировать, а отчаянным стремлением сохранить свою значимость. Помощь, советы, постоянное присутствие были для нее способом доказать себе, что она все еще нужна. Когда этого признания не происходило так, как она ожидала, внутри накапливалась боль, которая со временем превратилась в обиду. Эта правда переворачивала восприятие всей истории. То, что раньше казалось холодностью и давлением, теперь выглядело как неумелая защита от страха одиночества. Но это осознание пришло слишком поздно. Поведение, вызванное страхом, уже успело нанести реальный ущерб отношениям. Особенно тяжелым стало понимание, что молчание сыграло ключевую роль. Если бы чувства были озвучены раньше, если бы нашлось место для честного разговора, ситуация могла бы развиваться иначе. Но ожидание, что другие сами догадаются, привело к искаженному восприятию реальности. Каждый видел происходящее по-своему и делал собственные выводы. Правда оказалась неудобной для всех. Она не позволяла полностью обвинить кого-то одного. Ответственность распределялась между всеми участниками этой истории. Это лишало простых объяснений и делало боль более сложной и глубокой. Появилось чувство сожаления, но оно не приносило облегчения. Напротив, оно усиливало внутренний конфликт. Осознание причин не отменяло последствий. Разрушенные связи не восстанавливались автоматически от понимания, каким образом они были разрушены. Эта неожиданная правда изменила отношение к прошлому. Воспоминания перестали быть однозначными. В них появилось больше оттенков, больше сомнений. То, что раньше воспринималось как враждебность, теперь выглядело иначе, но это новое понимание не имело практического выхода. Самым тяжелым стало осознание того, что правда пришла тогда, когда действовать уже было невозможно. Она не дала шанса все исправить, а лишь показала, насколько трагичной может быть недосказанность. Иногда знание не освобождает, а делает боль более осмысленной и от этого еще более тяжелой. Этот этап стал моментом внутреннего перелома. Он не привел к примирению, но заставил иначе взглянуть на произошедшее. Правда не вернула прошлое, но изменила восприятие будущего. Она стала тем грузом, который каждый понес с собой дальше, понимая, что некоторые ошибки нельзя исправить, даже если причины их стали наконец ясны. Понимание причин случившегося привело к следующему, еще более тяжелому осознанию. Решающую роль сыграла гордость. Она проявлялась по-разному, но присутствовала у каждого. Никто не хотел первым сделать шаг навстречу, потому что это означало признать слабость или ошибку. Гордость маскировалась под самоуважение, под необходимость защитить себя, но на деле она медленно разрушала все, что еще можно было сохранить.
Мать держалась за свою обиду, потому что она стала частью ее идентичности. Отказаться от нее означало признать, что ожидания были завышены, а надежды – односторонними. Это требовало внутренней работы, на которую она оказалась не готова. Гораздо проще было считать себя несправедливо обиженной, чем столкнуться с собственным страхом одиночества. С другой стороны, молодая семья тоже оказалась заложником гордости. Желание доказать свою самостоятельность и право на личные границы со временем превратилось в жесткую защиту. Любая уступка начала восприниматься как поражение. Даже когда появилось понимание чужой боли, сделать шаг назад уже казалось невозможным. Гордость лишала гибкости. Она не позволяла признать, что каждая сторона по-своему была права и одновременно ошибалась. Вместо поиска выхода все продолжали стоять на своем. Даже когда стало ясно, что это ведет к окончательному разрыву. Так гордость превратилась из защитного механизма в разрушительную силу. Цена этого выбора оказалась высокой. Отношения, которые могли бы измениться и стать другими, были утрачены не потому, что не было любви или привязанности, а потому, что никто не захотел рискнуть своим образом правоты. Проиграли все, но осознание этого пришло не сразу. Со временем стало заметно, как последствия гордости отражаются в мелочах. Появилось чувство одиночества, которое невозможно было заполнить привычными делами. Даже внешне спокойная жизнь не скрывала внутренней пустоты. Отсутствие конфликтов не означало гармонию, а лишь подчеркивало разрыв. Особенно болезненным было понимание, что примирение теперь требует куда больших усилий, чем раньше. Если вначале достаточно было бы честности и готовности услышать, то теперь нужно было преодолеть накопленный груз обид и последствий. Это делало первый шаг почти невозможным. Гордость не кричала и не требовала внимания. Она действовала тихо, но последовательно. Она убеждала, что уступка недопустима, что время все расставит на свои места. Но время не исправляло ситуацию, а лишь закрепляло дистанцию. Этот этап стал моментом, когда каждый начал расплачиваться за сделанные выборы. Не сразу, не резко, а постепенно. Цена выражалась не в конкретных потерях, а в постоянном ощущении упущенной возможности. В мысли о том, что все могло сложиться иначе. Гордость дала иллюзию силы, но забрала самое ценное – возможность быть услышанным и понять другого. И именно тогда стало ясно, что иногда самая большая ошибка заключается не в поступках, а в неспособности вовремя отступить и признать, что сохранение отношений важнее, чем доказательство собственной правоты. Когда наступило позднее осознание, оно оказалось неутешительным, а тяжелым и мучительным. Все события, которые до этого казались случайными или мелкими, начали складываться в единую картину. Появилось ясное понимание, что многое было потеряно навсегда, что возможности изменить ход истории больше не существует. Это осознание приходило медленно, растягивалась во времени и не позволяла закрыть глаза на то, что произошло. Первым ударом стало понимание того, насколько глубоко были ранены чувства всех участников. Те обиды, которые казались незначительными, накапливались годами и внезапно проявились в разрушительном эффекте. Осознав это, каждый почувствовал тяжесть утраченных связей, которые раньше воспринимались как само собой разумеющиеся. Слова, которые не были сказаны вовремя, и поступки, которые не были совершены, теперь выглядели трагически упущенными. Появилось чувство вины. Оно не было направлено исключительно на кого-то одного, виноваты были все. Это ощущение размывало границы между правым и виноватым. Каждое решение, каждая мелочь, которая могла бы изменить ситуацию, теперь казались критически важными, хотя тогда они казались обычными бытовыми действиями. Внутренний диалог постоянно возвращался к мыслям о том, что можно было сделать иначе, но теперь любые варианты исправления исчезли. Одновременно пришло понимание, что накопленные годы молчания сыграли роковую роль. Неспособность вовремя говорить о чувствах, неумение объяснять свои ожидания и страх показаться слабым. Все это привело к тому, что конфликт вырос до размеров, когда его нельзя было разрешить просто разговором. Сложность состояла в том, что правда, которая всплыла позже, не давала прямого выхода, она лишь усиливала понимание упущенных возможностей. Боль от позднего осознания сочеталась с чувством утраты. Существовали воспоминания, которые раньше приносили радость, но теперь они окрашивались тоской. Мелкие моменты совместной жизни,
которые раньше казались обыденными, теперь воспринимались как символы того, чего уже невозможно вернуть. Обычная повседневность наполнялась тяжелой ноткой сожаления и осознанием, что любая попытка восстановить прошлое бессмысленна. Особенно тяжело было осознавать, что время нельзя повернуть назад. Каждый день после разрыва, каждая минута молчания, каждый отказ идти на уступки закрепляли последствия. Они уже не могли быть исправлены, и любое действие теперь требовало осознания, что его эффект будет только поверхностным, временным. Настоящее изменение возможны только в будущем, но прошлое уже невозможно изменить. Внутреннее напряжение не отпускало. Оно напоминало о себе через мелочи, случайные воспоминания, неожиданные мысли, чувства сожаления, которые появлялись без предупреждения. Это было как невидимая нить, связывающая с тем, что уже ушло, заставляя вновь и вновь переживать прошлые ошибки и упущенные возможности. Позднее осознание также открыло правду о ценности отношений. Стало ясно, что многое из того, что казалось второстепенным, имело огромное значение. Малейшие проявления заботы, внимания, готовность слушать и слышать — все это могло изменить ход событий. Но когда приходит понимание слишком поздно, оно приносит только тяжесть, а не облегчение. Этот этап истории стал моментом окончательной рефлексии. Он не дал возможности исправить ситуацию, но заставил каждого взглянуть на себя и на других с предельной честностью. Именно тогда стало ясно, что последствия каждого поступка и каждой невысказанной мысли могут быть необратимыми, и что иногда понимание приходит только тогда, когда уже невозможно ничего изменить. Эта история завершилась не громким примирением и не восстановлением прежних отношений. Она завершилась тихим, но глубоким осознанием того, как хрупки человеческие связи и насколько важны слова, которых мы не произносим вовремя. После всех обид, разрывов и молчаний наступило понимание, что жизнь изменена навсегда, и вернуть прошлое невозможно. Этот урок оказался тяжелым, но необходимым. Ощущение окончательности проникло во все. То, что раньше воспринималось как временный конфликт, теперь выглядело как точка невозврата. Каждый из участников осознал, что попытки вернуть прежние отношения не принесут ничего, кроме иллюзии. Истинная потеря произошла не в момент разрыва, а в течение всех тех месяцев и лет, когда эмоции накапливались, а обиды оставались невысказанными. На смену напряжению пришло понимание ответственности. Каждому пришлось признать, что молчание и гордость, отсутствие готовности слышать и слушать, сыграли роковую роль. Ошибки не были случайными, они стали результатом сознательного выбора каждого. Даже если тогда казалось, что все делается правильно, осознание этого оказалось болезненным, потому что признание собственной вины не приносит мгновенного облегчения. С этим пониманием пришло новое чувство — уважение к самим себе и к другим, даже несмотря на все ошибки. Стало ясно, что обиды и конфликты — часть человеческой жизни, и что ценность отношений заключается не в отсутствии проблем, а в готовности справляться с ними вовремя. Именно эта мысль стала уроком, который каждый вынес из истории. Она не устранила прошлое, но дала ключ к будущему. Прошлое теперь воспринималось как набор воспоминаний, которые служат ориентиром, а не как активная боль. Каждый момент, каждая ошибка и каждая мелочь, которую кто-то упустил, стали частью опыта. Этот опыт оказался бесценным. Он показал, насколько важны честность, открытость и смелость признавать свои чувства, даже если это сложно или неприятно. Одновременно появилось понимание, что семья и близкие — это не только источник радости, но и пространство, где человек учится ответственности и вниманию. Любая мелочь, которая казалась незначительной, могла иметь серьезные последствия. Урок заключался в том, что иногда одно невысказанное слово или пропущенный поступок способны изменить жизнь навсегда. Прошлое не исправляется, но можно строить будущее, опираясь на понимание этих уроков. Теперь каждый понимал, что нужно действовать иначе, вовремя говорить, не копить обиды, быть готовым слушать и слышать, быть смелым в своих поступках и словах. Эти выводы стали основой для нового подхода к жизни и отношениям, даже если полностью восстановить прежние связи уже было невозможно. История оставила ощущение тишины, которое не пугает, а учит. Она показывает, что иногда самые тяжелые испытания становятся источником мудрости. И хотя боль и сожаления остаются, они теперь осмыслены. Они не просто груз прошлого, а материал для того, чтобы строить жизнь иначе, чтобы не повторять прежних ошибок. В конце концов, история закончилась уроком,
который нельзя было услышать раньше. Он пришел только после всех обид, всех молчаний и всех разрывов. Этот урок заключается в том, что ценность отношения измеряется вниманием, смелостью быть открытым и готовностью преодолевать гордость. Иногда жизнь учит этим вещам самым болезненным образом, но именно через понимание и принятие приходит истинная сила и готовность жить дальше.